Журнал, который имел огромную историческую, большую, огромную историю, которая очень много сделала для популяризации украинской музыки, должен оставаться, потому что без слова, живого слова, которого можно увидеть, говорится, поддержать, прочитать, вот, к сожалению, на сегодняшний день еще нельзя. Вот, поэтому нужно приложить максимум усилий исправить все возможные ошибки, которые э, совершили люди, судя по всему, не обладающие компетентностью и пониманию той роли, которую э, этот журнал играл и должен играть в жизни страны. Вот и э, вернуть то положение, в которое есть, в которое было. Понятное дело, что у нас все это тяжело, но если мы начнем, а мы уже, к сожалению, начинаем экономить и на культуре, и забываем, какая культура должна быть, и какая, какую культуру нам оставили наши великие предшественники. Вот, мы потеряем даже то, что создавалось с десятилетиями, а брать в таком исторической перспективе столетиями украинским народом.